Всем привет! Вы на канале Новости в мире, на котором я вам рассказываю очень много интереснейшей информации из жизни известных людей. Один из самых популярных сериалов 90-х годов продолжает преподносить сюрпризы. Актер, сыгравший Лайонела Локриджа в знаменитой Санта-Барбаре, в возрасте 79 лет оставил семью и женился на своей русской поклоннице. История их знакомства вполне может дать фору известной мыльной опере. Она влюбилась в Лайонела Локриджа еще в то время, когда сериал был на пике популярности, и с тех пор неоднократно пересматривала любимую Санта-Барбару. Не только ради лихо закрученных взаимоотношений между героями, но и для того, чтобы вновь и вновь смотреть на так понравившегося ей героя Николаса Костера. Елена Бородулина мечтала встретиться с актером, так блистательно сыгравшего эту роль, и в 2010 году нашла группу в социальной сети, которая была посвящена Санта-Барбаре. Какова же была радость молодой женщины, когда она смогла через группу найти своего любимого актера и даже написать ему. Она тщательно продумала свое первое письмо Николасу и даже сделала небольшой ролик, в который вошли эпизоды сериала с его участием. Естественно, Николас обратил внимание на сообщение от русской девушки. Несмотря на языковый барьер и достаточно большую разницу в возрасте, они быстро нашли общий язык. Переписка плавно перешла в Skype, где актер и его поклонница смогли увидеть друг друга. Николас Костер понял, что влюбился в эту милую молодую женщину из России. Решение прилететь в Москву и познакомиться, наконец, в реальности было вполне естественным. Он тут же забронировал билет на самолет, чтобы лететь в незнакомую страну, где его ждала Елена. По признанию самого актера, в момент встречи он уже понял, что Елена – его судьба. Вернувшись в Америку, он не переставал думать о прекрасной русской девушке. Он все же решил дать еще один шанс своим чувствам и пригласил ее в Америку. Конечно, Елена согласилась. Еще до приезда поклонницы было ясно, он влюблен и мечтает о совместной жизни с этой удивительной девушкой. Ему предстоял долгий и трудный бракоразводный процесс. Несмотря на свой весьма солидный возраст, Николас Костер не утратил юношеской пылкости и романтизма. Он мог бы снять квартиру или купить дом, где жил бы со своей новой возлюбленной. Но это было бы слишком скучно, и он решил в жизни воссоздать сюжет из Санта-Барбары. В сериале Лайонел Локридж тоже влюбляется, будучи еще женатым, но уходит от супруги и начинает новую жизнь с любимой на яхте. Николас принялся осуществлять задуманное. Ему пришлось продать почти все собственное имущество, да еще и взять кредит. Но он купил яхту, куда и привел любимую женщину. Для мамы Елены Бородулиной решение дочери выйти замуж за американского актера стало полной неожиданностью. Но она не собиралась вмешиваться во взаимоотношения возлюбленных, справедливо решив, что взрослая дочка сама во всем разберется. Николас же, в свою очередь, заверил будущую тещу в том, что непременно сделает ее дочь счастливой и женится на ней. 31 января 2014 года состоялась свадьба Николаса Костера и Елены Бородулиной, о чем счастливая возлюбленная актера тут же сообщила на своей страничке в социальной сети, сменив фамилию. Свадьбы как таковой у молодоженов не было. Они без шума и пафоса расписались в местной ратуше, поужинали в ресторане и отправились ночевать в отель, так как на яхте в то время заканчивался ремонт. Актер обрел вторую молодость со своей возлюбленной и утверждает, что они еще вполне могут обзавестись детьми. Елена также выглядит весьма счастливой в обществе супруга и его многочисленных знаменитых друзей. В их семье абсолютно спокойно уживаются американские и русские традиции. На День Благодарения она готовит традиционную фаршированную индейку, а на Пасху красит яйца и собственноручно печет куличи. Гости знаменитого актера полюбили настоящий борщ и с удовольствием лакомятся салатом оливье. Николас и Елена давно перестали обращать внимание на скептиков, сомневающихся в длительности их союза. Они просто живут и наслаждаются жизнью, как миллионы счастливых людей во всем мире.